Какой всплеск снега от моих ступеней. Еще раз на бис. Повторите, пожалуйста. Не успеваю. Ой, я не сняла твой всплеск. Повторить, пожалуйста. На видео снимай, нажми видео. Да, я жму. Теперь вот одна из первых метелей. Снег идет, и нас потянуло погулять. А снег идет, а снег идет, а мальчик бежит. Ух, прохладненько. Ах, как хорошо. Блестит снежок. Блестит. Жалко, что на видео не видно, какой мост прозрачный прям. Переливается прозрачными огнями. Красиво. Все как в тумане. Это кто там отдыхает? Ну, просто что-то космическое. Мощности моего телефона не хватает, чтобы передать эту красоту. Классно. Прямо снег как кружит.